Это божество огня, дух искры и перерождения, покровитель зерна, защиты, ночных стражей. Изображали его как крылатого полульва, полупса с огненной гривой или как огненного воина. По легенде, Семаргла выковал сам Сварог из искры на своей священной кузнице. Каждую ночь Семаргл стоит на страже порядка с огненным мечом, и только в день осеннего равноденствия он приходит к купальнице.